И всем привет, ребята, с вами я-то Сегодня я возвращаюсь на YouTube опять, да, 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 да. И, короче, сегодня будем не по историческому фокусу играть за третий рестики, тоже не по историческому, а по свержению Гитлера. И, ну, я сейчас покажу, что ты для исследования взял. Ну, там, ну вот все, все взял. Фокусы я уже вам показывал, но ну, и больше ничего я не взял. А, ну стройки я обустраиваю там, да, типа, по 80 инфраструктуры, типа вот. Ну и все, это все, что я успел за кадром сделать. А теперь время, погнали. Сейчас просто ждем. Так, ну сейчас уже будет свержение Гитлера. Вот уже все. Так, да-да-да. Ну если мы и тут, типа, пошли не по-историческому, то давайте тут тоже не четырехлетний план, а природа экономического роста. Конечно, сначала мы обострим всю нашу экономику, но все равно, банали. Так, ну вот такая у нас сейчас ситуация, сейчас будем все ну, стабилизировать, так сказать. Ты иди, пока еще захвачу это, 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 потом будешь идти в Кюниксберг. Ладно, может Кюниксберг я и потерял, но тут а, у меня все хорошо, даже идем в атаку. Ну идем в атаку, сейчас вот тут думаю сделать котелок, его закрыть и потом полномасштабное атакование на Берлин. І далі в Дразден, Лейпциг, Штет, їхні головні міста тут захватим. А там, де Та -та. Кюніксберг, тут будемо просто стояти, хай тут стоїть, от на тобі генерал, там якого. От на генерала, хай тут стоїть, обороняй Кюніксберг. Тому це ну, один дуже великий город наш. Олешин, кстати, ще є. Так, ми ну, продивимося далі тут на третій рейх, на автопланчики буде легко навіть, на автоплані. Сейчас Нюнберку может захватываем. Так, приоритет экономического роста. Ага. Дальше хай будет. Угу, понятно. Я пока еще будет ОЦ. Так, а мы Нюнберг маем захватить. Значит, дам, дам. Так, чик, так, так, чик. У нас тут вообще на дивизии, что ли? Ну ладно, тут маем прорвать фронт. Мы маем вот так вот прорвать фронт. От сюда десь. До сексолі якийсь. Сексоли захватим буде хорошенько. Ну, до сексоли дойдем буде хорошо. Так куда ты? Нам надо сюда. Дальше продвигаемся в атаку. В атаку. На Ленинград. А чому до Лептика уже не йдемо? Мы можем же. До йены, наприклад. Ладно, хай тут стоїть. Тут помалай. Тут мы что-то проиграем. Я, если у него ноль от этого почти. Ладно, ты тут будешь охранять, короче. Ты будешь сюда ты. А такой, короче. Быстренько сюда. Цей сюда. Цей сюда. Думаю, не сюда. Да, лучше. Все, котелок сделан. Ну, Кёнигсберг тримается. Так, есть, Нюнберг взяли. Ну, тут, в принципе, уже, можно сказать, выиграл, что котел есть. Тут по чуть закрываем. Хоть Кёнигсберг почти потерял, но тут вон не прорвут фронт. То, что тут, ну, типа, Кёнигсберг, тут защита хорошая у меня. Вот, бачите, Защита хороша у меня тут. Не прорвать вони не Кюниксберг. буде мои. Радио хай будем. Так, парочку тут учений подавали. Понадували. Конечно же, Лейпцы сейчас може, потеряем. Ну и одну дивизию яка в лейпции. Та что тут чуть-чуть плохо. Красиво защищайся, куда ты атакуешь? Тебя сейчас тут убьют. Крутые вынуждены оборону врубили. У них сейчас просто пропадает дивизия. Ну и у меня пропадает в Лейпциге. Блин, не успел. Последние секунды не успел. Ну ладно. Так уж и быть. Так, ну кулы я уже можно. О, вот. Можно валютные реформы. И капнула. Бла-бла-бла. Так, короче, это вот исследование, да. Эфиопия. А чому мы, типа, пеленьки не закрывают цей котелок? Закрываем, быстренько. Закрываем. И вообще, це на автоплане вони не забыли котел целый. Ціли. Круто. Целый котл. Вообще круто. Так, ну значит, продвигаемся, продвигаемся. По чуть-чуть, по чуть-чуть, но продвигаемся идем в атаку. На них. То, что... мы им атаковать. Надо атаковать. А можно сейчас даже и карасел сделать, если захочу. Вот так вот, вот. И закрыть его сразу же. Там, где будут закрывать. Ну, минус две их дивизии. Две дивизии, это, в принципе, нормик. Две дивизии их минус. Это, ну, нормальненько, в принципе, нормик. Нормик. Придвигаемся тут в вот атаку идем. Тут захватим, Можно Лейпциг, Хемниц, потом захватим сразу. Будет круто. Блин, не смогла продвинуться. Ну, ладно, тогда сюда вы продвигаетесь. А все другие дивизии туда. О, Лейпциг захотели, круто. Сейчас будет... Хемница дают. Хемница дают. Хемница дают. Дают мне хемниц. Сейчас сделаем котелок такие приятные из трех их дивизий. Чем больше дивизий их котлю, Хоть по чуть-чуть там по две дивизии их не котлю. И таких очень богато, то это же будет имбовенько. Конечно, стабильность моя самая наибольшая, я так понял. Конечно же. Э, чего хемница да? Нет, да. Нет, не надо отдавать хемницу. Хемница моя быть нашим. Так, еще тут вот так вот. вот. Строительство 2 хай будет. Делаем, делаем. Так, ну, этот котелок уже почти закрыт. Можно просто вот так вот погнали. Ну, мы уже его закроем. Все, наконец-то он закрыт. Можно сказать, что тут уже, ну, ноль, все. Ну, вот. Вот, все, закрыл. Все. Теперь это точно котел. Это шесток на раз, два, три, четыре. Клетки треба захватить, чтобы цей котел освободить. А мы сейчас будем еще дальше продвигаться вглубь сюда. І Нюнберг буде в повній контролі у нас, то сейчас оце захватим. і на Нюнберг ні звідки не зможуть напасть. Вообще куча дивізій у нас тут а їхніх мало. А що це тут ми даже виграємо. Сейчас до Мюнхена будем йти, До Мюнхена, блін. Сюда продвигаемся сюда, сюда ось сюда. Продвигаемся. В атаку всім Полную атаку. Не такую атаку. Погнали в сюда. Чтобы снабжалку взять. Соби под контроль. Под контроль. Есть. Взяли. Снизить налоги. Да-да-да. на -да, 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 да Вот это вот нам надо. И будем. Не, вообще хорошо идёт. Хьюниксберг до сих пор наш. Они даже не может взять просто его. Вот что за танцы? Что за танцы? Погнали, панали Ха-ха-ха. Мы уже под Берлином, я так понял. Да, вот уже бои за Берлин идут. Вообще хорошо у нас все идет. Ну, это да, мы выиграли. это что, они тут попыталась высадку так что сделать в Ростоке и сюда, короче. И чуть-чуть у них не получилось. О, да, не, спасибо. Так, французы, кого вы уже будут в Альянс? Хотя у нас же не исторический. может и не пойдут в Альянс, кстати. Может Франция откажет? кстати, это можно уже согласиться. О, это хорошо. Хорошенько. Не, уже бы за Берлин, конечно, для нас погани, мы и не можем те бои выиграть, но все равно уже идут вон эти самые луны. Так, уже идем в атаку полномасштабно, тут сейчас будем закрывать котел уже. Посмотрите уже какая разница, у них здесь тут, не знаю, ну примерно, ну, не знаю, то 20 дивизий, а у меня 38. А сейчас 3 дивизии захват... ну убьем. Так что вот уже Непон. Офигеть. Ну тут продвинулось и меня. Все, им капец. Ну у них там снабжалки тут вообще нема будет. Куда у них тут снабжалка? Ну и погнали сюда. Последняя атака сама. Все сюда. Ну и закрываем котелок. Все! Котел закрыт. И кстати, Кёнигсберг вийшли для мене победи. Хе-хе-хе-хе-хе. Кенниксберг мей. И третий рег капнул, то что я еще и цей захватив. Берлин. Ну да, у них оставалось буквально оце, оце, оце и і... ну, оце. оце, і оце. Тут а можно выжить, если у тебя такие вот только территории маленькие. А вы рога. Весь Кёнигсберг и все другие территории. Все. Ну. ну, мы выиграли, короче, все. Мы выиграли. Надо больше оружия. У нас не хватает ничего. Моя а вот так вот будет все доводилось. Ага. Мы уже победили. Ки Гитлер только сейчас на один мертвым. Ой, и який... этот. Ну, короче, вы поняли. Вы, короче, Поняли. Пять дивизий хоробится в Бранденбурге. Повесить их. Конечно. Так, ну и все эти, дивизии, все эти армии перемещаем в одну нашу главную. Ну, идем по главной монархии. Да, привет, кайзер. Вот вин. Э? Че? Я не понял, он не отдает Кайзера. А сколько у нас одни? Сейчас, подождите. Может, буду война. За 13 дней. Ну, погнали, ладно, война. Так война. Угу, сейчас подождите. Короче, я сделал новый альянс за Кайзера. Сейчас будем воевать против Нидерландов и Франции. Все будут нам, нам типа, ну, коммуна, французская коммуна. с в Альянсе. Интересно, что нейтралитет э, коммуна коммуной воюет против союзников. Ну ладно, погнали. Тут атакуем, я сказал. Атакуем я сказал. Атакуем, я сказал. А я сказал, сейчас можно капнуть вон. Я так подумал, что вы можете капнуть. Хотя может и не капнуть. Так, ты иди сюда, ты сюда. Захватываем по чуть-чуть. Амстердам уже. Е. Кайзер тут. -а. Тут хай, ну, с Францией разбирается, ну. Как раз французы и разбираются с Францией, а мы разберемся с Нидерландами. Блин, я целую дивизию потерял. Какую на дивизию? Быстро. Мне пофиг, что она еще не доделалась, но мне не Против кого ты там еще воюешь? Ну все, тише. Так, иди помогать им. Может быть, больше тут поддержки нашей. Нашей. Сразу Рутенгам мы захвачиваем. тут мы захвачиваем. Все захвачивать маем. Маем продвигаться. Сюда продвигаемся. Быстренько, быстренько. Продвигаемся в глубины их Украины, Ой, мне попыталась высадиться кто-то. Панали в атаку за Амстердам. Так, фонали одной дивизии, допустим, сюда, в портик. Угу. Так, ну в принципе уже в Нидерландах нема больше территории. В принципе, я так бачу. В принципе, можно еще больше атаковать. На Роттенгам можно атаковать. И на Амстердам. И тут атаковать. Везде атакуем. Атаку. Блин, французская коммуна. Как ты смогла капнуть? Ну, короче, если, вы, выиграю... ну, если мы выиграем, то, ну, если мы выиграем, то наибольший вклад будет у меня, конечно же. Конечно же у меня. У кого еще? Я же самый тут крутой. Ну, боже, когда мы уже эти Нидерланды захватим? Надо будет еще Белию потом, мабуть. Потому что уже началась война. Потом Белию захватим, и в обход Мажино пойдем до Бари... Парижа. Все, Нидерланды капнули. Можно теперь эти войска направить на Бельгию. Будем мотоваться. Вот так вот сделать. Будем мотоваться, вот так вот делать. Пока еще Це... кажется. А что тут там происходит? Я не понял. Китай что ты, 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 ты исполняешь? У меня уже пару морений так есть. Це... Юньян, Шанси и Сибинь Циньма. А он с клика, А, она капнула, ждала. И Китай забрал себе территорию Ионской клики, я так побачив. Парочку территорий. Вот всю забрав. И утю. А вот всю, утю и утю устава в чё-то. Я бы забрал. Все эти территории. Если честно. Гражданка. Советов. А война в Южной Америке. Крутенько. Тут оперу а захватить полтасу и все. А у вот цей эквадорчик ставить эквадору. Я кстати страны не учал. Не, ну я уже Ирландская империя расширился, чисто такие. Ух, ребята, вот что я сделал, короче, Нидерланды. Мы тут я пару фокусов сделал, вот таких вот. Данцы к гарантии. Польша согласилась, теперь мы гарантии, наверное, я бы ей пригласил бы если бы сейчас было 40 напряжений. Если бы больше было бы в моем альянсе, то это буквально, ну, плюс, ну, 70 дивизий у меня плюс. Это же очень хорошо, можно сказать, за войной. А что я тут чуть-чуть еще -чуть, делаю, короче, вот нейтралитет у них готовится. И вот это вот. ще й готовиться. Щоб у них там було постання. Ой, вони вже до Берліна добрались. А чого вони не защищають? Ну ладно, хай будемо їм. Сюди підемо. Не хотіли захватити, не захватить. Хоча може захватить. А може і захватить. А мы отсюда так Ну давайте прорываем фронт в Гамбург. Кулы. Вот, прорыли фронт. Ну, захватим просто их на территории. О, кстати, у нас дивизии есть. У нас еще... Да. Потому что нам сюда надо дивизии. Так, в смысле, а что вы не выполняете? Вы ж, а это типа, тут встать. Так, все, вот. У нас все дивизии сюда идут. Больше дивизий. Больше панали до Ростока. Что то продвинемся. Нам надо Росточек. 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 Мы тут, кстати, нормально прорыли фронт. Нормально. Так, а что ты стоишь? Сюда иди. Сейчас я буду захватывать, Боже. Так, тут как будет, ну ладно, оце, тут оце. Так. Атакуем, атакуем. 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 Во всех фронтах. Атакуем. И никуда не идем. Тоже атакуем. Тут, кстати, котелок. Вот тут я сделал из -за британских дивизий. Ну, такие, не пустенький котелок буквально там. Ну, тут буквально, ну, четыре их дивизии. Это не очень много, то есть, честно. Так, еще тут а котелок из двух их дивизий. Какие-то успешно закрыли котелок. Какие. Так, сейчас цейду закрыем. Так, ай, буду С. Ой, еще одна дивизия. Сюды. Все більше и все больше и больше дивизий. Это хорошо, хорошо. Так, еще Блик, блик Крик. Ближе изучаем. Забыл про те очки. Ладно, тут 40 у меня. 42. То есть... Так, тут -то прорыв фронта сюда. Майм прорвать фронт. Не, а чего они не охраняют? То есть, что цель. Ладно, панель вот так вот. О, пища. Один котелок закрытый. Вообще хорошо. Сейчас здание может капнуть. Если здание капнет, будет идеально. Минус еще один противник. Ну, сколько там может всего? 37 только. Давай быстрее до 40. Я хочу его в альянс. Хе -хе. Бо Польша в альянс. Будет хорошенько. А чего вы тут стоите? Я не понял. Сюды. Так что вы тут до сих пор стоит. Вот так вот идите сюда. Вот так вот. Вам до туда вот сейчас. Наша задача до сюда зайти. Будет хорошенько. Это ваша задача сейчас. Атакуем. Атакуем. Блин. Этот котелок сделал лывыны нам. Жаль. За котел, конечно. Котер поганый. Но зато гамбург наш. Сейчас трава парочку тут дивизии здесь. Ну вот. те вот. Ну не знаю. Вот титры дивизии. Вам фронт. Да. И вы все сюда. Три дивизии. Понали быстренько. Быстренько, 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 мам, захвати. А, Румыния в интернационале. Он разрастается, Больше и больше цих. Да я. Ладно, можно еще парочку дивизий, но здесь хай. Десять дивизий. Нам не хватает артиллерии. Надо больше в артиллерию цей все делать. Да наше все, производство. Вот. У нас, в принципе, чего нема. А ценам не надо. Ценам нам тоже не надо. Артиллерия нам сейчас надо, как все, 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 все. Артиллерия нам обязательно. Тут -то тоже так вот. Тут, ну, вот так вот, вот так вот, так вот, так вот, так вот. Больше артиллерии. Так, значит, Артиллерия хай робится, так листика, нам не хватает только карты. Все, инше у нас снаряги у нас дофига. Переходный и дополнительный. То можно еще чуть-чуть даже убрать отсюда и отсюда. И все это сюда. Вот. Будет Буду хорошенько. Можно еще одну вот так вот, чтобы было полностью. Пять в день нормик. Так, ну жаль за цей котелок, конечно, но у нас тут снабжалка вроде бы есть. А, не, нема. Нам срочно надо вызволять цей котел. Иди в киль. А ты иди сюда. А ты иди сюда. А ты иди сюда. Да блин, взял все-таки гамбург. Ну вот, что доводить ты дикло, я хочу что-то захватить. Ну, в принципе, нас нам жалко появилось, то, что Акиль захватил. Сейчас можно тут котелок сделать, исполнить. Главное, киль не отдать. И тут продвинуться. главное. Ну, тут можно продвинуться, чтобы котелок был. Сейчас будем... Я сделал котелок, что ли, у них? То у нас вообще тут странные котлы на котлах. Наши котлы на их котлах. Вообще что-то странное происходит, непонятное. Тут надо помочь и тут -то тоже протаковать. вы все-таки забрал и киль. Еще и тут котел сделал из моей синей одной дивизии. Вообще капец. Не, он не готовы. Ничего не может сейчас разфер, Короче, может сейчас цей котелок, нам сделали вот тут вот. Сейчас расфер... Короче, если сейчас Гамбург захватим, то у нас минус котел будет. Вот цей, который тут образовался у нас. Блин, вообще не хватает дивизии. О, так у меня дают территорию. Чего мы не забираем? Они сейчас дают. Территорию отдают. Круто ж. Забираем, если отдают. Если отдают, то забираем. Вот тут еще сейчас прорвем фронт. Будем сейчас прорывать фронт везде, короче. А, так он еще... Ну ладно, Магдебург, конечно. Ну, типа... Забрал и Магдебург назад. Так, сюда прорыв фронт, идем на Гамбург. Можем захватить. А тут сюда. Вот так вот. вот. Тоже помогать Гамбургу будем. Быстренько. Быстрейшим образом. Ты иди сюда. Будем тут... Оп. Ну и качал сейчас буду расформироваться. Если еще так поможем. Сейчас реально раз... Расф... Вот так вот надо помочь. И вот так вот. Вот. И тут будет все идеально. Даже котла не будет. Е! Польша в нашем альянсе. И сейчас будет не только одна Польша. Кто еще до нас хочет? М -м, Литва? Окей, давай. Ну и все. Нормально. Пару союзников плюс. Литва, Польша, новые союзники. И я в восторге. Это хорошо. Так, у нас плюс тут региончик. Так сказать. Вот он наш. Не, ну они вообще хорошенькие. Если бы еще можно было пить на наш. Будем по чуть-чуть улучшать отношения, чтобы в Альянс. О, да у нас еще кто-то хочет в Альянс, я так понял. А, повстанье. Вот. Я таки хотел, чтобы было повстание не только тут, то, где я готовил, а еще тут, тут, десь, тут, тут. Так, а, не, они тут просто захотели часть. Так, Польша, значит, хочет вступить в войну, да? Окей. Боже, все так хорошо пошло. Тут сейчас расформируем котел. Вот. Тут, можно, э, может, скоро даже захватим Данию. Погнали сюда, то что их дивизий тут вообще нема. Только, ну, дивизии заданий. Тут прорываем фронт просто. Киль забираем назад. Забираем все территории назад. Все. Забираем все. За Суби. Назад. Это моя территория. Истинно моя территория была. И Будда. Моя истина территория. Да. Все помогаем. Киль сейчас захватим. Просто все отхвачиваем территорию их не тут, еще а в Великобритании почти вот капнуло. Вообще все хорошо пришло. Потому что я готовил довго. Так, что тут у нас, короче? 79 я. Хе -хе -хе. Так, вони на 20% уже. Угу. Дания на 9%. Нидерланды уже все. Як? Все. Так, значит, нам надо Францию после этого захватить. Но я шел по фокусам, на Бельгию нападу. На Бельгию нападу по фокусам. Данию сейчас захватим. Дальше по Бель... Бельгію по фокусам. И в обход, мажено в Париж підемо. И тогда все, союзников выиграли, и все, так легко будет. Это же вообще легкотня для меня. Все, отхватываем территории. Отхватываем. Боже, как все хорошо пошло. Сейчас тут прорываем, от від Берлина отходим. Ой, еще и Польша ж меня прикрывает. Если что. Вы их не дивизии тут. А вот еще и котел. Есть. У, -у, -у все хорошо. Так, короче, ребята, в Польше вот это повстание. Тут-то повстание не вышло чуть-чуть. Я там пытаюсь что-то сделать. Короче, ребята, вот такие ролик вышел в Германской империи. Всем пока. С вами я Таркюль. Сегодня я был, короче, игра в Хойку. Если хочется продолжение, то наберите три лайка. Пока. Всем пока.